вечерние, после работы приехал, чуть с мачты их потряхнул. Вечерние перелетики, подъемчики. Там тоже есть куча их. Тренировочки такие. Сейчас не жарко уже, 8 вечера. Пескунята вон тоже есть. Летают тут. Ветерок хороший такой, 7-8 порывы. Чуть стянуло, придавило. Там смотрю чуть-чуть. Опа. Нормально себя чувствую. Вода. Если он там пятерочку чуть-чуть стянула, тянутся, жмет, подтягивается. А эти кушают тут. Кто успел позаскакивать. Кто успел, тут позаскакивал. Я еще не насыпал, они уже тут ждут. Банда. Горошек, кукурузка, пшеничка. Пескунов много. Того. Кормлю их хорошо. Ешьте. Скушают.
5 что-то низом борются. Ветер такой сильноватый, ну летом пойдет. Жарко. Вот синенькая шарика. Посыпанный кремак весь жирный. Полетал минут 10. То хорошо. Чок. Те туда целятся. Есть там он еще. Три, 4, 7 штучек. 4 выше. А вон та тройка уже нагоняет. Пара где-то потерялась. Тройка Таша. А вон сзади плетутся остальные. Подошли крайние уже. Кучка. Там уже не видно. А, там пару штук есть еще. Вон тройка. И тут вот подошла кучка. Пускаются уже.
кормиться. Ага, вон и те. Было вроде 5, где-то один выпал, видать. Ну, все вроде так. Плюс-минус пару штук. Вроде бы все. Все, всем пока. Буду кормить всех.